Строят в Татарстане много и жилья. Жилой массив, в первую очередь которого возвели 2 года назад на окраине Казани, также показали гостю. Первый дом сдан. Землю федеральную под строительство компания-застройщик выиграла по программе развития жилищного строительства. Главное условие, чтобы половина квартир была с полной отделкой. Хотя они перевыполнили план и смогли сохранить цены не выше среднерыночных. Все квартиры идут эконом-класса. Программа на 100 тысяч квадратных метров жилья. Вот сейчас мы ввели уже порядка 25 тысяч квадратных метров жилья. Это вот эти 2 дома, которые вы здесь сейчас видите. В конце августа отметят и открытие первого детского сада. На подходе школа на 1500 мест. Весь комплекс планируют достроить уже в следующем году. Лейсан Сабирова, Андрей Ключников, столица.